Курс песни веры, надежды, любви в Басарабьяске стал уже доброй традицией. Он проводится в канун дня Победы под эгидой районного совета ветеранов и собирает вместе молодые таланты со всего города. В этот день со сцены звучали песни написанные в военное и послевоенное время, песни о верности, подвиге, любви, мужестве и чести. Ребята, которые их исполняли, гордились тем, что у них есть такая возможность. Мы выбрали обычную солдатскую песню, чтобы она могла передать ту атмосферу, которая царила между солдатами во время войны. Они э, красивые и очень легко их петь. Но эти песни, я считаю, мне очень хорошо подходят, потому что я помню своего дедушку, э, который тоже мне рассказывал про это, как это было страшно. Зрителей на концерте было немного. В зале в основном сидели только те, кто пришел поддержать исполнителей. Эти песни в душу зашло, что если бы наши не выиграли в войне, то бы нас бы не было даже на свете. Выступление артистов оценивала специальная комиссия. В этом году участников конкурса было всего 10. По мнению художественного руководителя Дома культуры Ольги Гуцу, для молодежи данный фестиваль уже не является престижным. К сожалению, время стирает из нашей памяти те страшные годы войны, которые были наполнены страданиями, смертью, героизмом и мужеством. Но они были наполнены также надеждой на победу. И все эти четыре года с нашими войнами воевала песня, мажорная, лирическая, строевая. И эти песни нам забывать нельзя. По оценкам жюри в номинации солисты первое место в детской категории заняла Александрина Прохницки. Среди взрослых солистов лучшей стала Ирина Гриченкова. В номинации «Вокальный ансамбль» первое место получила вокальная группа Дома детского творчества. Воспитанники Дома творчества стали лучшими и среди вокально-инструментальных ансамблей. Все победители были награждены денежными премиями от Примарии. По решению жюри на республиканском конкурсе военно-патриотической песни Басарабяску будет представлять Александрина Прохницкий.